наше совместно с вами, это снижение смертельного травматизма по сравнению с прошлым годом на 85 случаев. То есть 85 человек мы сохранили вместе с вами жизнь. Люди. Мы на 1248 человек сократили общий травматизм, если брать по сравнению с 12 годом. То есть динамика у нас за последние три года с вами очень положительная. Вот только даже по горнякам мы за два года с вами вы снизили травматизм на 60 случаев. Если в 2012 году поедет 161 шахтер, то в прошлом году 100 шахтеров погибло. И нужно отметить, что 28 их погибло на малых частных предприятиях, которые, на мой взгляд, не имеют морального права существовать в таком виде, как они сегодня есть. Поэтому в этом году мы объявили год контроля за малыми частными шахтами предприятиями для того, чтобы навести там порядок. И я прошу вас подключиться к этой работе. Значит, мы, в общем-то, снизили травматизм во всех отраслях, поскольку здесь не только шахтеры. За исключением, это машиностроительная отрасль, на два случая увеличили, было 27-29, на, два, на три случая увеличили на связи, и в химической промышленности на 11 случаев вы помните трагедию на заводе «Скоро». Это дало нам, так сказать, повод для размышления. Что касается областей, то только в четырех областях увеличен травматизм смертельный, в том числе и общий. Это Львовская, Полтавская, Николаевская, Одесская, буквально на один-два человека. Сказать, что там крах или провал, я бы так не сказал. Там тоже люди занимаются этой работой. Тенденция это снижение травматизма и в этом году. За два месяца мы снизили на 8 человек смертельный травматизм, ну а общий травматизм мы подводим по квартальному, я думаю, тоже. Вот.